В Москве на днях наградили призеров всероссийского мастер-класса учителей родного, в том числе русского языка. Конкурс среди учителей и воспитателей проходит уже в 13-й раз. Чувашию представила педагог 203-го Чебоксарского детского сада «Непоседы» Олеся Краснова. Именно ее методические находки жюри посчитало наиболее успешными и присудило воспитателю из нашей республики первое место. Сегодня наш корреспондент Евгения Зиновьева встретилась с педагогом-победителем и узнала, как при правильном подходе на чувашском можно заговорить в самые короткие сроки. Сейчас здесь проходит тот самый мастер-класс, который жюри всероссийского конкурса признали лучшим в стране. И, кстати, Чебоксарский детский сад «Непоседы» единственный в столице, где занятия по родному языку для дошколят проводят профессиональные педагоги. В этом нет ничего удивительного, что спустя несколько месяцев подобных занятий дети, которые не знали по-чувашски ни слова, начинают произносить полноценные фразы, а главное понимать их. Данил, если что, жюридин? Садики, жюридин не школа, жюридин? Садики. Эбе? Эбе, садики, жюридик, мотор. Олеся Краснова работает в «Непоседах» уже 2 года. По образованию она учитель английского, но свободно владеет еще и чувашским. Дошкольный педагог рассказывает, подход к обучению детей искала долго, поскольку регламента, из чего должен состоять урок родного языка, просто нет. И таки нашла. Новые слова на чувашском дети запоминают ассоциативно. При этом молодой учитель с помощью речевых зарядок умудряется отредактировать произношение, не забывая о правильной цепочке слов в предложениях. На самом деле с детками может быть, конечно, сложно очень, но с ними очень интересно, потому что все наши занятия строятся в игровой форме. Это самая главная методика. С детками очень интересно поиграть, попрыгать, песенки спеть. У них все это прекрасно откладывается в голове, и они очень хорошо все это запоминают. А если бы дома еще подкрепили маленечко, то было бы замечательно. Обучение национальному языку в нашем детском саду проводится с 4 лет. И чтобы велось обучение по правилам, мы берем согласие у родителей. И у родителей наших. И вы знаете, хочется отметить, что именно у нас в нашем детском саду, что редкость, 100% согласие. По сарафанному радио родители передают друг другу о душевных качествах педагога. Доносить знания до детей без сухости в подвижной и наглядной форме – это фишка, которая, как говорят в детском саду, помогла Олесе Красновой обойти 20-ку участников очного этапа всероссийского конкурса. Дошколятам такая экспрессия тоже по душе. Они без труда озвучивают свой шорт-лист любимых чувашских забав. Надо пушмаки найти. А да пушмаки – это что? Надо искать ботинки. Мне очень нравится на занятия ходить, потому что у нас очень хорошая учительница. Очень хорошая учительница останавливаться на достигнутых результатах не собирается и намерена делиться своими наработками с коллегами, в том числе и из других регионов. А в Чебоксарском детском саду, входящем в 100 престижных образовательных учреждений страны, уже взялись за инновации в учебном процессе. И в следующем году вновь намерены участвовать во всероссийском конкурсе. Евгения Зиновьева, Вадим Владимиров, Вести, Чебоксары.